В республиканской станции переливания крови с раннего утра образовалась целая очередь желающих помочь пострадавшим в результате теракта в Керчи. Ингушетия вместе со всей страной скорбит и готова оказать пострадавшим всевозможную помощь. Большинство пострадавших и погибших от взрыва в Керченском политехническом колледже учащиеся от 15 до 20 лет. Наверное, никто подумать не мог, что эти пары окажутся для них последними в жизни. Жертвами трагедии, по последним данным, стали 19 человек. В это число не входит сам нападавший. Он застрелился на месте. 18-летний юноша в разгар учебного дня с ружьем в руках начинает стрелять во всех, кто окажется рядом. Там точно кто-то. А тут полюбасу порой. Мою подругу убили у меня на глазах. Я видела, как она упала и не шевелилась больше. Однако перед тем, как зарядить ружье, он успел заглянуть в столовую. В сумке, оставленной там, находилось самодельное взрывное устройство, которое сработало чуть позже. Внутри этой адской машины оказались поражающие элементы. Видимо, нападавший все рассчитал, чтобы жертв было как можно больше. От этого всеобщего горя в стороне не остаются и в Ингушетии. Лида Хамхоева свой рабочий день начала с обзвона всех доноров республики. И никто из наших людей, вот доноры, то, что у нас есть активные доноры, ни один человек не отказался. Я как женщина и как гражданин Республики Ингушетия и гражданин Российской Федерации, я вообще поражена, меня это даже подкосило очень. Расстрелять вот так вот своих однокурсников, расстрелять детей, это вообще для меня это большое потрясение. Это же не война. Это же мирные дети пришли в школу учиться, а тут их убивают. Страшная трагедия, которая у многих до сих пор не укладывается в голове. Не случайно первыми на призыв поделиться частичкой жизни откликнулись именно студенты, которых, наверное, больше всех потрясло это событие. От услышанной трагедии, которая произошла в Керчи, как любой нормальный человек, я не осталась равнодушной, поскольку меня это привело в шок, и это могло случиться с любым из нас. Вот, поэтому мы сегодня тут. Сейчас медики борются за жизнь пострадавших, их больше 40. Большинство из них получили ранения средней тяжести. Даже одна капля крови для них сейчас жизненно необходима. Поэтому каждый посчитал своим долгом быть причастным к этому благому делу. Возможно, благодаря этим студентам удастся сохранить не одну жизнь. Я не могла остаться равнодушным, и поэтому сдала сегодня кровь. Сегодня весь ингушский народ разделяет всеобщее горе вместе с Крымом. 2 литра крови, одна спасенная жизнь. Вот такая простая арифметика жизни и смерти. В стороне не остается никто, ни студенты, ни взрослые, ни сами сотрудники станции переливания крови. Донорская кровь – это продукт достаточно востребованный при таких трагедиях, и я думаю, это нас может объединить. Сегодня желающие, которые к нам приходят, мы объяснили, что есть такая акция, что мы хотим оказать знак поддержки, знак солидарности, что мы проводим сбор крови для пострадавших при этой трагедии. У нас есть достаточно было и с утра людей, которые сдали кровь, и медицинские работники в том числе. Керчь, мы с тобой. Это не просто слова. Это общее горе, слезы, боль родных, потерявших детей. Среди погибших 5 человек – это сотрудники колледжа, 14 студенты, большинство из которых несовершеннолетние. Конечно, еще раз хотелось бы выразить слова глубокого соболезнования всем жителям Крыма, Керчи. Это огромная трагедия, это огромная беда не только для них, но и для всей России, потому что это, во-первых, пострадали совершенно ни в чем не повинные дети, это практически дети, которые обучались в колледже, взрослые, поэтому слова глубокого соболезнования. А вот эта акция у нас, она как бы появилась спонтанно, очень много желающих, которые спрашивают, чем можно помочь пострадавшим в городе Керчи. И вот мы, как в виде акции, решили сдать кровь. Мы принимаем кровь всех групп, и сегодня уже более 50 человек сдали, еще около 50, вы видите, ожидают. В Крыму объявлен 3-дневный траур. Соболезнования приходят из разных уголков, в том числе и других стран. Многие в память о жертвах трагедии зажигают свечи, несут цветы и проводят памятные акции. Зелимхан Калоев, Асхаб Белакиев, Новости 24.